Да. Добрый вечер уже, дорогие оренбуржцы. Нам крайне приятно сегодня в такой холодный день быть на этой сцене. Да, как видите, мы не готовились к тому, что у вас будет холодно. Вот, в общем, мы из Казани. Солнечной Казани. В общем, будем петь вам песни сейчас, да? Как у нас? Казачий вечер? Будем петь казачьи песни. И надеемся, что потом мы споем песню, которую вы знаете, да, Ирина Петровна? Да, и вы нам подпоете. В общем, сначала казачьи. Но у меня нет, у меня под этим майка, так что все понятно. Девчонки тоже одеты под костюм. Значит, первую песенку расскажу вам. Это песенка, значит, донская. Она записана в Волгоградской области, поэтому вам сейчас будем Волгоградскую область показывать. Да? Кумурский район? Волгоградская область. Ай, вспомним, братцы, про былое. Как на солнце без воды, трое суток мы стояли, дожидались еды. Небеса под трубой, по всей области там сбоя, под разом на весь Кавказ. Раздалась слава у нас, под разом на весь Кавказ. Раздалась слава у нас, а и мы по лесу проходили. Там дороженька узкая, командиру доложили, нету хлеба, ни куска, где небеса под трубой, по всей области Донское, по горам на весь Кавказ. Раздалась слава у нас, по горам на весь Кавказ. Раздалась слава у нас, а мы к полканам подходили, нам оказались высоки. Полтора часа разбили и сказали, пусть иди. Небеса под трубой, по всей области Донское, по горам на весь Кавказ. Раздалась слава об нас, по горам на весь Кавказ. Раздалась слава об нас, а и мы по горочкам скакали, наподобие саранчи, и из бороданочка стреляли, все донские казачки, а где небеса под трубой, по всей области Донское, по горам на весь Кавказ. Раздалась слава об нас, по горам на весь Кавказ. Раздалась слава об нас, ай уж ты, турок лохмоногой, с кем задумала воевать, ваша сволочь англичанка, да не успеет помощь дать. Небеса под трубой, по всей области Донское, по горам на весь Кавказ. Раздалась слава об нас, по горам на весь Кавказ. Раздалась слава об нас, ай уж ты, турок гололобый, не видать в России вам, не таким врага ломали, да вам стоим, как бы там. Слава трубой, по всей области Донское, по горам на весь Кавказ.